Это программа «Школа новости». Смотрите в выпуске. Успехи, победы и планы на будущее. Подводим итоги учебного года. Очки и перчатки, чтобы почувствовать себя пожилым. Необычные занятия на московской смене. А настоящие пожилые, бодрые, позитивные. Как развивается проект «Московское долголетие». Увидеть мир глазами пожилого человека и понять, с какими трудностями он сталкивается. Для воспитанников московской смены прошло необычное занятие. Ребятам раздали обработанные специальным образом очки для имитации ухудшения зрения и перчатки, которые симулируют ослабление мышечного тонуса и осязательных реакций. И попросили сделать обычные движения, достать фломастер, порисовать. Выполнить эти простые, на взгляд ребенка, задания оказалось не так легко, а школьники на себе ощутили, как непросто приходится пожилым людям и почему многие привычные вещи они делают значительно медленнее. Я узнала новое, то, что старших надо больше уважать и относиться к ним по-доброму. Им надо больше помогать. Мне было плоховато видно, и было вообще неудобно в перчатках. Я всегда, когда приезжаю в гости к своим бабушкам, дедушкам, сначала спрашиваю там, как дела, как поживаете, как здоровье. И потом мы там иногда то играем, то опять болтаем. Самое главное, хотелось бы все-таки в результатах иметь такого мастер-класса, это понимание детьми того состояния, в которое входит человек, когда он стареет, что ему требуется поддержка и помощь, ему нужно проявлять эмпатию, оказывать помощь и взаимодействовать с ним. Буквально всего-навсего взаимодействие, но грамотно выстроенное с помощью взрослых, с помощью школы, с помощью родителей. Как уверены организаторы, общество должно научиться принимать старость. И это даст психологическую устойчивость всем поколениям, а не только пожилым людям.